У Лучика тут новое секретное место. Его очень сложно разглядеть. Лучик! Вон там. Вон он. Лучик! Луч! Он оттуда смотрит за всеми в окошко. Вот он. Лучик! Луч! У него очень важное занятие. Вон кто-то идет, потому что там надо следить. Да, Луч? И попробуй его вот так вот найти. Я его там обнаружила только по топотанию. Не знаю, как. Ну, тут лабиринт такой из горшков. Не везде пройдешь, но он дорогу знает. Вообще, я видела, что он выходит откуда-то отсюда. А, ну да, там можно пройти. Как-то можно. Ну как? Не знаю. Луч, тебе там норм? Домовые сычи практически не купаются никогда. Вообще ни разу не видела, не слышала нигде. И воду они не любят. То есть они пьют иногда. Под дождем могут искупаться. Когда дождь идет, они крылья расставляют и типа моются. Они живут в засушливых местах в природе. И купаются они в пыли. Например, у Кутуши и ХЗ стоит ящичек с песком. Давай насрём на малютку. Все правильно. А Лучик... Ай, я ему тоже ставила ящичек с песком, но он его игнорирует, я убрала. Но там осталась земля от горшков. Я же ставила горшки туда. И вот он ее только что нашел и использовал по назначению. Да, Лучик? Теперь ты чистый, типа. Лучик. Не пускает к сплюшкам. Собака там скулит. У вас там в домике кто-то еще? А кто? Вот малинка снаружи. А там у вас кто? Калинка. А где Вштырик? А, вот он. Все, нашелся. Да, это Трунь. Вштырик. Спрятался. Чего? Что там? Мох тебе нужен. Держи. Мох. Сейчас у нас батарейка сядет. Да? Это мне просто Лучик помогает орхидеи пересаживать. Да?
очень старается. Сидит мышь малютка. Вон она. Малютка. Наверное, уже пожилая очень мышь. Она-то у меня сколько живет? С начала зимы или середины зимы. То есть 2 месяца. Уже апрель. Почти май. 4 месяца. Они живут там, не знаю, по полгода. Может, она никогда и травы-то зеленой не видела. Родилась где-нибудь в начале зимы. Вот. Такая маленькая. Вон она сидит. Это кажется огромная мышь, а на самом деле вон. Крохотная, просто крохотная. Там 3 грамма этой мыши. Вот она такая. Сейчас убежит. Все, в гнездо пошла. У нее там вот за... А вон она сидит. За вот этими травинками у нее там гнездо сделано. Она сама его себе сделала. Все, убежала. Надо водичку и поменять. Oh.